пришли сюда посидеть на лавочке, вот эти вот лавочки возле школы. А тут смотрю, вон уже ирисы зацвели, и ну, многие еще, конечно, не все зацвели, но уже многие зацвели. Такая красота, сколько цветов, вон сколько лавочек пустых, можно посидеть, отдохнуть, посидеть и послушать, как шумят деревья от ветра. Так приятно, наслаждаешься природой вот этой вот, хоть и городская, но все равно приятная зелень. Вот, и когда немножко вот так вот отвлекаешься от вот этой всей ситуации, которая у нас сейчас происходит, прямо тело начинает, не только душа, но и тело отдыхает.